Так, в общем, сегодня заметил такую фигню. Надеюсь, слышно. Скрипит. Сейчас окошечко откроем. Вот оттуда вообще капец. Кручу влево, нету звука. А нет, есть. Но в основном, когда вот вправо. Что это может быть такое? Какой-то непонятный вообще мне скрип. Короче, что это может быть? Явно откуда-то вот отсюда. Да, еще когда едешь на маленькой скорости на кочках, тоже такая же телега. Вот влево кручу, не скрипит. Начинаю крутить вправо, вот, скрипит. Кручу влево, не скрипит. Кручу вправо, скрипит. Как будто где-то что-то резинка об резинку. В общем, может, кто сталкивался с этой фигней? Может, кто-нибудь расскажет, куда лезть, что менять, что чинить. Ой.